Итак, посылочка из Китая. Скорее всего, что здесь пришел мультитул. Сейчас посмотрим. Быстро вскрыли. Это в сторонку. В сторонку. Вот сам пакетик. Так, пакетик. Ну, как пакетик. А вот сами пассатижи. Вот он. Вот он. Вот такой. Итак, что мы видим? Раз. Раз. Люфта вообще пока что нет. Люфта нет. Довольно приятные на вид. Отполированные. Как надолго не будет люфтеть. Так, хорошо. Сейчас попробуем что-нибудь перекусить ими. Так, есть. Что еще здесь? Ладно, сразу попробуем перекусить. Итак, вот проводок. Посмотрим, что получится. Ну, в принципе, один проводочек там остался. Как бы, ну, в общем-то, можно сказать, перекусила. Так, дальше что у нас? Ну, приятный такой, немного как вороненый, алюминиевые накладки. Вот здесь пластик, это алюминий. Да, приятные, широко расходятся, для руки не очень удобно. Могло бы быть ближе. Очень широко, так скажем, в руке, в открытом состоянии. Но ничего, так, складываем. И что они? Ага, вот так. Есть. Что мы здесь видим? Здесь мы видим пилочку для ногтей. Ну, да, ненужная вещь в походе. Хотя, не знаю. Так, тут непонятно что, не то отвертка, не то что. Ладно, оставим это. Тоже ничего не люфтит. Довольно туго, не подпружинено. Вытягиваешь одну, открывается вторая. Так, здесь фиксируется открывачка, я так понимаю, какая-то. Ну, так, открывачка хорошо. И четвертая штука в этой же линии. Тоже какая-то отвертка, надо полагать. Так, все без заусенцев, без ничего, без задиров. Довольно аккуратно. Люфта никакого, мало того, здесь на звездочке все собрано. Можно, наверное, с двух сторон. То есть можно, наверное, потом подтянуть. Так, и эта сторона. Там было 4. А по этой стороне что? Пилочка. Ну, пилочка такая, скажем, нож для хлеба более острый. Что мы можем отпилить? А ничего. Что мы? Ну, вот возьмем. Ладно, ставим это на откуп. Так, вот оно что. А как мы можем достать следующее, не достав эти? Все по очереди. Так, ладно, пилочку убираем. Теперь понятно. Ножик. Так, отвертка на крестик. Нормально, без люфта. ПХ 1, а то и меньше размер PH. Так, здесь что? Опять плоская отвертка и открывачка.
Да, ну и вот основной это ножик. В общем-то, вроде как и заточен. Ну, посмотрим. Ага, фиг он заточен. Ну, спичку под зубочистку заточить можно, но не больше того. Да, надо попробовать подточить. Ну, вот, вскрыть пакет можно. Да, что-то такое. Да, еще такой момент. Легко ходит, туго идет с подпружинкой. Подпружинено лезвие тоже. Вот оно. Как бы. И при открывании оно оп, вытягивает следующую частично. Ну, что в принципе. И вот оно как бы вот здесь фиксируется. Оп, слом. Легко. Фиксация. Закрыли. И то же самое с этой стороны. Да, тоже вот фиксация. И открыли. Оп. Ну, здесь, в принципе, одинаково. Но здесь это не столь важно. Главное, нож. Ну, довольно так приличная вещица. Как для велосипеда. Можно. Ну, вот. Да. В таком состоянии тоже люфта нет. Еще раз. Сами пассатижики. Ну, ничего такая. В принципе, за каких-то $5. Да, по весу, если есть интерес. $98. Вот, 98 грамм. Ну, а если уже точно быть, наверное, 100. 103. Ну вот. Ага, пошив, конечно, чехла говенный. Не попал. Он под шов. Дырка сразу. Написать, что брак. Так и напишем, что брак. Пусть вот дыра зияет. Ну, а так, в принципе, на велосипеде, пусть лежит в велосипеде. Пусть в велосипеде лежит. Вот она, вот коробок спичек. Вот. То есть $6. Ну вот, немножко подточив. Здесь был довольно крутой спуск, поэтому не хотела врезаться. Вот. Немножко подточив, мы получили ну, чуть-чуть поострее ножик. Вот так. На грани перочинного. Вот именно перочинный ножик. Спасибо. Смотрите следующее видео. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайки.